вы тут сегодня беседуете конечно. я вот хотела на Накони... ну, конечно же встречи предстоящей трампа и путина Слушай, да я вот тоже мне так это интересно вот что вы об этом думаете а? А что-нибудь что изменится или нет мне кажется нет что-нибудь изменится после этой встречи а именно это все зависит от того что там как путин да, ну, смотрите, да. я так думаю, если Путин туда поехал, значит, не просто так он туда поехал. Ой, то есть нет, ну, поедет. конечно. Конечно. Да, это уже заранее о чем-то они договорились, я думаю. А там озвучат просто уже для публики. То есть, э, Одесса Киев, там, Харьков отменяется, да? Война заканчивается. Ой, нет, я думаю, что вряд ли, вы знаете, к сожалению, думаю, что война не закончится, просто Трамп скажет. Там такие они условия обговорят, что Украина, конечно, никогда не согласится с ними, а Трамп скажет, ну все, я сделал все, что мог, Украина не согласилась, воюйте дальше, я умываю руки. Ну так вот как-то, мне кажется, будет. И понесется все. Да, это такое, так. что там Трамп скажет, что там Украина скажет, а вы лучше скажите, как вы думаете, зачем Путин поедет, на Аляску поедет к Трампу? Ну вот именно тоже об этом договориться, чтобы а оружие Трамп совершенно перестал поставлять. Я думаю, что об этом будет разговор. А разве об этом нужно встречаться? А да, как же? Конечно. Зачем? Ну раз они встречаются, значит, наверное, им нужно. Ну, то есть вы хотите сказать, раз что они... Америка просто будет молча наблюдать, как Россия будет устраивать геноцид украинскому народу? Да ну, никто не устраивает геноцид. Вы же понимаете, что это вся ерунда. Какой геноцид? Какому украинскому народу? Какому? А вы были в Украине? Вот вы были в Украине во время того, как ваша армия... Вот я бы хотела, чтобы вы в таком-нибудь Харькове пожили недельку. Как вы на это смотрели? знаете? я была на Украине в Киеве проездом как-то была. Однажды вот мне очень понравилось. После того, как Россия СВО крыши. начала. Я хотела бы, чтобы вы позже... Это по было в советское время еще. Так я это хотела бы, старик. чтобы вы поняли, что России по барабану, э, кто живет в том доме русскоязычный или еще на каком-то языке разговаривают, э, дроны, ракеты прилетают, бомбы, знаете, по домам им по барабану. Ну знаете, бывает, конечно, когда идут, идут такие вот события, это люди гибнут, к сожалению, да, никуда ты этого не денешься. Вот так вот. А вы а откуда Зачем по людям сидят? стрелять? Зачем стрелять по домам? Можно уже да на. Против... А вы откуда есть? Если... А из какого вы города, с Украины? Винница. Винница, не знаю, никогда не была. А Центральная я из часть Украины. Возле Киева 200 километров. Понятно, понятно. Знаете, да, когда война, люди погибают, это трагедия, ничего не скажешь. Но это была, ну, неизбежность, ну, неизбежность была. Ну сколько лет, понимаете, вот как только Украина стала самостоятельным государством, все, сразу же какая-то пошла вражда с Россией. Почему? Можете объяснить мне. То есть вы хотите сказать, что на самом деле все это назревало с самого начала 1991 -го года, а наш Майдан вы знаете, здесь совершенно ни при чем. Ваш Майдан ⁇ это уже как бы кульминация этой вражды. Майдан а, это когда вы сами там. Вы сказали, что Украина до Майдана какая-то была очень враждебная. Нет, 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 не очень. Нет. Не Начиналось. Очень. Вот по чуть-чуть какие-то были там. Я же телевизор постоянно смотрела, сейчас уже мы не смотрим все телевизор в интернете. Смотрели. А тогда же а, телевизор был, понятно. и все же в прямом эфире показывали, где-то там во Львове что-то там, как-то там начинали выступать. Потом вот ну начиналось что-то такое нехорошее. Потом сразу почему-то захотели в Евросоюз. С какого перепуга? Надо всегда было жить только с Россией. Вместе, рядом. Мы один народ. Вы что? А мы разве против были с вами? У нас были свободные границы открытые. Мы ездили друг к другу. Да. Ваши родственники здесь, наши родственники там. И в чем проблема была, я не понимаю. Мы были с вами. А если вы хотели с Украиной подружиться, надо было, если вы великая сверхдержава, надо было Украине как-нибудь помочь. Как-нибудь дать так помощь какую-то. Так ведь дело в том, что оставили все. Ведь все, когда Украина выходила, и заводы, и заводы, Вы и хотите и сказать, города, что наши, мои родители не работали, что ли, всю жизнь при Советском Союзе? И ваши родители, и Советский ну, они Союз не работали. работали. А Советский они что Союз были. были? И в России разве люди там не работали? Сколько а -а -а, там людей А, из России работали люди где? На Украине. И что вы? вы что, а... и все строили. И заводы. Что и вы и там... строили? Что вы строили? Слушайте, да. Да, да все, все, что... Вам построили магистраль. Кто-то а на нее претендует у вас? Нет, послушайте, послушайте, пожалуйста. Все города на Украине построены именно Россией. Украинцами, все. украинцами построены. Нет, Сами нет. украинцы жили, работали и строили. Каждый, а, То есть вы все всем построили, да? Все 15 республик конечно, ничего не делали, конечно, лежали на печи. А русские бегали вот по это... всем республикам и всем строили заводы и дома, да? Давали образование, строили школы, В смысле, вы больницы, давали образование? Дороги. Мы создали. Украина конечно. создала Советский Союз. Какое образование вы могли дать? Украина создала Советский Союз. Прочитайте договор в 2022 году. Кто был создатель Советского Союза? Какие страны? Украина, конечно. Ой, Украина была создателем Советского Союза. Конечно, конечно. Украина одна из Ой. стран, которая создавала Советский одна Союз. Одна из стран, но вы же говорите, она создала Советский одна Союз. Одна из стран, да. Одна из стран, да, со... которая Россия, в Россия, Союз, Украина, украина да. и Кавказские республики создавали Советский но дело в том, Союз. Что Украины же не было до Советского Союза, это была часть Российской империи. Боже, я не знаю, но вы как будто бы все вот под копирку. Вот помните, какая такая была нет. копирка, как это называлось в Советском Союзе, такая копирка такая. Мы все вот учили историю, мы вот все все тоже, копирку, по одним все и то... ну да, вы же телевизор смотрите. Мы же все забываю. учили по одним и тем же, а вы не учили. Вы... Ну вы телевизор смотрите, истории? я помню. Телевизор нет, телевизор я сейчас практически не смотрю, потому что интернет. появился. Но вы сами сказали, что все время я смотрела телевизор. Советское время, да. Все новости. Майдан, я все это смотрела, я была в таком шоке, а помню, когда майдан. А при чем когда тут майдан майдан и Советский Союз? Майдан 14 нет, год. Ну я... Нет, я говорю просто, что вот ваш майдан в четырнадцатом году, когда а в Одессе убивали. Людей, Мы тоже были в шоке, это значит... как ваш Ельцин из танков стрела стрелял по вашей гос это, по вашему парламенту. То же самое, то же самое. Мы были в таком шоке. Нас это было просто такого. было. Да, да, это не ну, просто... Мы к вам не вмешивались, не мы к вам не вмешивались да, было, когда было, было. у вас такое проходило. А наоборот, помогли было. вам от этого отойти. От чего? Как от чего? От кризиса. Кто, украинцы? Да, украинцы вам помогали что? от этого отойти, выйти из этого кризиса. Методом а э, того, он? что вам Расскажите, присылали продукты. Сахар, а, колбасу, продукты. муку. Хлеб вам присылали. Хлеб. Американцы тоже помощь вам гуманитарную. У вас был кризис в 90-х годах. Ножки Буша присылали. Не только ножки Буша. Там очень много, тонны гуманитарной помощи. Тонны. Ну, вам помогли всем миром. Вам помогли всем миром. А вы нам что сделали, когда у нас кризис был конституционный? Вы нам что сделали? Засунули нож в спину, отжали у нас Крым под этот шумок. Да Крым сам отжался, не захотел не жить на Украине. Не может он сам отжаться. Ваши зеленые человечки ну, агрессивные с автоматами захватили там власть. Вот и все. Ну это, это вы уже свой телевизор, Да, подкупили, многих военных подкупили, которые пришли на сторону. А кто не соглашался, журналистов избивали, чтобы не снимали, не показывали правду. А население местное не хотело никакую Россию. Кто хочет... Вот вы бы хотели, чтобы у вас сейчас, вот скажут, например, Китай или Америка, вот давайте мы придем, вот ведет свою армию и скажет, все, мы сейчас тут будем. Вы бы хотели... Да, это... Жили русские люди вы бы всегда. Хотели... Ну, а Китайцы вы тоже говорите? живут. Китайцы 4 миллиона уже живут на Дальнем Востоке. Так Китай да тоже что? так же сделает, придет. А, что дальше? а что это вы за сказки такие рассказываете? Ну, Я а вас русские, слушаю. Русские, россияне сказки, сами, люди, которые живут длин, на Дальнем Востоке. 4 миллиона китайцев на Дальнем Востоке живут? Да. А вы даже этого не да знаете. Вы, Кто что? же Кто вам об этом рассказывает? Откуда вы это все берете? Из какого По телевизору не рассказали своего. вам. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай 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 а мама, ай-яй-яй, ай то же самое рассказали по телевизору. По телевизору не рассказали, что китайцы уже, как говорится, заполонили весь Дальний Восток. Но ну К вам дурят мозги, неужели вы в это верите? Да, нам, все? да нам плевать на вас. Что у вас там, китайцы, не китайцы, это ваши дела. Ну, вы стой, слушайте, вы говорите это с таким жаром, с это такой страстью. Это ваши страсти, дела. Потому, кажется, нам от этого никто не, не Нет. жарко. Да, это факт, это все знают, кроме вас. Вам же потерять ну, об этом не рассказываете. Забудьте уже про Крым. Крым это Россия. Донбасс это Россия. Нет, не Донбасс забудем. Не забудем. Нет, не забудем. Область, Вы наших людей захватили в заложники. Росс... Вы наших людей захватили в заложники. Да, тогдашняя захватили. власть украинская сдала этих людей. Они были, бедные, были в заложниках. Они были жертвами. Же, Они выбирали, были жертвы. Что она и и людей сдала. А сейчас мы восстановим справедливость. И нынешний наш когда? президент Зеленский, наш, когда князь, наш князь Володимир когда? восстановит справедливость. Мы вернем свои исконные он земли. Крым вернется в работу. гавань. президента уже нет. Наш президент, даже... наш у президент нет, Зеленский, наш князь нет. Володимир вернется да. в рабную да. гавань. никто не хочет. Собирайте земель, у нас появился <laughs> Володимир. Что? Князь Волод... Да вы слушайте меня хоть иногда. Я, Я говорю, слушаю, что слушаю, у нас слушай, появился... Послушайте, ну не смешите князь меня, ради бога. У нас появился собиратель земель, князь Володемир. Он будет собирать все свои исконные земли. Так что извините, Крым это Русь. Крым это земли Руси, исконные. Все, мы, извините, должны вернуть свою, как ни крути. Это все наше. Кто собрал ваш князь? Собирает, говорю, а не собрал. Собирая свои земли. А, он еще ну что он так собирает? Так видите, подождите, что крым это вообще не обсуждается. Это согласно международного права Крым украинский. А мы еще будем возвращать Кубань. Мы еще будем возвращать Курскую область и Белгородскую область. Это все исконные наши земли. Земли Руси. Мы вообще вам Москву подарили. Вы не знали, что ли? Наши киевские князья вам Москву подарили. Князь Юрий Долгорукий похоронен в Киеве. Он вам создал вашу Москву. Мы создатели вашего государства. Мы вам это все подарили. Поэтому, наверное, мы и Москву заберем, раз такое дело пошло. Надо будет и Москву забирать. Ну а что делать? Ну это такое. Так что какой Крым вышел? Мы тут уже про Москву думаем, что надо вернуть ее в родную гавань. А они говорят про Крым забудь. Не. Крым – это законная территория наша, согласно международного права. Но есть, понимаете, у нас тут, я говорю вам, у нас появился князь Володимир, князь Володимир, киевский князь. Он собиратель, Зеленский. да, собиратель Зеленский. русских да, земель. Да, да. Собиратель. собиратель русских земель, поэтому мы будем собирать свои земли русские. И возвращать родную гавань. Будем создавать большую, большую империю, Киевскую Русь со столицей в Киеве. Ну, ну вы там московиты, останетесь, если вы согласны. Будете нам дань, дань возить в Киев. Американцам уже повезли, китайцам уже отдали, теперь еще нам киевским князьям осталось отдать, так и все. Ну и нормально будет, правильно? <свят> Тетя не выдержала. Тетя чуть с ума не сошла. Что <свят> она такое меле? да? Говорит, забудьте Крым. Ой, забудьте, вы что? Россияне, Крым это законная украинская территория. Крым мы, ну, мы не можем. Там наши люди. Мы должны своих людей вернуть в родную гавань. Мы должны своих людей спасти. Там над ними издеваются, и это факт. Вы там запретили, у вас нет свободы слова, вы там издеваетесь над нашими людьми. Мы должны их освободить, должны, должны вернуть их. Должны. Вот и все. Крым должны и Донбасс должны, а как иначе? Там нас ждут. Там молятся, ждут, когда Украина придет. Там это под матрасами прячут флаги украинские. Пишут слава Украине, батько наш Бандера. Вот посмотрите, как Украина войдет в Донецк. Как будут петь все хором дончане. Слава Украине и батько наш Бандера.